Ну хорошо. Расскажите, когда вы начали это замечать. После того, как закончилось мое увлечение футболом, наверное, сразу как-то нужно было во что-то переключиться, и все перешло именно в музыку, наверное, не знаю. Просто была акустическая гитара, на которой я на одной струне сразу же придумал песню. Единственное, что у меня было своего, это палочки, какие-то советские тарелки. Ну и начали играть сразу что-то свое, естественно. Я никогда ничего никого не снимал, никаких там ударников, ничего. Мне всегда было интересно самому что-то играть. И до сих пор у меня с этим проблема. Расскажите о ваших привычках и пристрастиях. Нам нужно представлять полную картину. Не могу сказать, что роковая исполнительность сильно сейчас на меня как-то влияет, потому что в основном в последнее время рок, он такой какой-то очень предсказуемый, что ли. Но вообще достаточно интересно переслушивать какую-то музыку, которую давно не слушал. Ты как будто возвращаешься в то время. Ну, это, как, не знаю, почувствовать какой-то запах, который тебя вдруг вернет в какой-то кусочек какой-то период твоей жизни. Не очень это правильно, когда люди говорят, вот я там раньше мне нравилось то, теперь это мне нравится, послезавтра мне это нравится, не будет. Скорее, предпочтения добавлялись и добавляются до сих пор, и я думаю, они будут добавляться, сколько я буду жить. Шон, важно понимать, как вы сами себя определяете. Расскажите о себе. Кем вы являетесь в жизни? Из себя он представляет нечто вроде Крэнга из «Черепашек-ниндзя». Ну, то есть такой мозг, который находится в теле художника, то есть он художник и музыкант. Что, может, отвлечемся? Оставь. Так ты можешь ее там обозначить? Вот там ты ноту добавлял, не добавляй ее. Сейчас нам очень важно восстановить порядок. Вы можете рассказать, как все начиналось? Ну, мы познакомились при странных обстоятельствах. Дело в том, что мы писали в кустах вместе. Это святая правда. Барабанщик не помнит этого факта, но это так. Я приехал в Ивантеевку на празднование чьих-то провод в армию. Там была какая-то грандиознейшая гулянка с выступлением местных ансамблей. Я был достаточно пьян для того, чтобы заговорить с человеком, с которым вместе писал в кустах. Он был достаточно пьян, чтобы мне ответить. Ну, в общем, как-то. И все. Потом я подумал, либо диджейские вертушки, либо что-то еще. И в итоге как-то, да, получилось, что бас-гитара. Мы познакомились с гитаристом на каком-то джеме. Мы играли там с моим другом. Ну и как-то решили поиграть, потом еще поиграть. Это к чему-то пришло. Появились какие-то совместные вещи. В тот момент мы искали человека, который сядет за барабаны. Так получилось, что барабанщик был где-то неподалеку. И в итоге мы так, по-моему, неплохо сцепились. Ну и бардак у тебя в голове. Разберись с этим. Послушай, что скажет врач. Здравствуйте.
Так. Да. Итак, на чем мы с вами остановились в прошлый раз? Давайте с вами определим, насколько сильно ваше воображение подменяет реальную личность. Насколько может себя выразить человек, который считает себя князем тьмы в рамках одной музыкальной группы? И неоднократно были даже конфликты, ну, в кавычках, конечно, конфликты. Приходилось выбирать, за что парни очень меня напрягали, так сказать. С этими ребятами мне очень комфортно. То есть у нас нет никаких вот каких-то конкретных моментов, что вот это вот нам нельзя, вот это можно. Мы всегда просто... Где вот эта вот линейка, которой можно измерить процентность самовыражения? С ними мне очень комфортно и вообще нет никаких проблем. То есть за это, в общем-то, я их и люблю, наверное, за то, что просто это прям вот мое, это вот так вот обеими руками вот этих парней обхватить. Добрая треть Шона — это басист. Басист. Прямой как выстрел. Он не способен на подлости, заговоры. Он говорит как есть, всегда думает то, что говорит. И когда говорит, заслон в карман не лезет. То есть он сразу выкладывает тебе все, что думает. Мне это в нем нравится. Любое взаимонепонимание, которое у нас возникает, мы решаем достаточно быстро. Он просто созерцает все это, сидя на лиловом облаке, окутанный запахом жасмина. Ну, работа, конечно, мешает, она всем нам мешает. Но тут ничего не остается. Хотелось бы, конечно, играть каждый день, и вместо того, чтобы ехать на работу, хотелось бы ехать и играть. В студии, в гараже, неважно, делать то, что мы делаем, но пока не можем себе такого позволить. Ну и гитарист вообще любит много гитар, и у нас, в принципе, очень много что схожего. Гитарист из тех, кто усердно трудится, это же такой большой плюс. Да, барабанщик потрясающе готовит яичницу с луком. После того, как я попробовал его яичницу, у меня открылся третий глаз. Я сразу все понял, но через секунду забыл и потом заплакал. Это было достаточно яркое впечатление для меня, не знаю. Барабанщик в этот момент, по-моему, просто пожал плечами, как всегда. Он человек, который не похож ни на кого, и он очень самобытный и очень разносторонний. Что, я пошел? Давай. Да. Дай попить. Раскачай их. Пошли. Ваше состояние мешает вам в жизни? Испытываете ли вы трудности в общении? Шо? Ну ты чё, дружище?
Смотри, как хорошо нам! Выживи эмоции! После анализа всей информации и наблюдения за развитием вашего состояния, я прихожу к выводу, что у вас очень редкое психическое заболевание – диссоциативное расстройство идентичности. Сейчас болезнь прогрессирует, но есть возможность остановить ее развитие и добиться полной ремиссии. Первое, что необходимо сделать на пути к излечению, это перестать бояться своего реального «я» и избавиться от придуманной вами защиты. Попробуйте сделать это прямо сейчас.